Громадская организация «Река Житя» в рамках проекта «Психологичный супровид родын у кризовому Стане», который финансируется Национальным фондом демократии при поддержке ГО «Тамариск». С марта месяца у нас проходит работа нашей программы. В чем она заключается? В 2014 году пришла война в нашу страну, и появились первые потери, очень тяжелые, и большое количество людей оказалось в кризисной ситуации. И самые большие кризисные ситуации были в тех семьях, в которых погибли ребята, погибли сыновья, отцы, мужья. И эти люди, большое количество семей, которые пережили очень тяжелое горе, остались с этим горем наедине. И мы уже в 2014 году начали проводить работу, начали собирать эти семьи, начали их знакомить между собой и проводить такие встречи общие. Но с течением времени стало понятно, что семьи хотят собираться регулярно. То есть встречи раз в полгода, раз в три месяца недостаточны. И вот возникла идея проведения таких встреч раз в две недели. То есть мы собираем, мы знакомим семьи погибших друг с другом, и идея такая, чтобы была взаимоподдержка. Люди, которые... наше общество не привыкло обращаться к психологам в кризисной ситуации. Очень много ребят из сельской местности погибло, то есть их при призывали очень-очень много в вот Днепропетровской области, у нас районы Гвардейская, Черкасская и Новомосковский район, очень много семей погибших. И люди не знают, что такое психолог. И когда, допустим, если им просто говорить, что вот обращайтесь, они не обращаются. Поэтому столкнувшись с этой проблемой, что люди боятся обращаться, не знают, зачем эта помощь, как, в чем она заключается, мы с ребятами, вот с нашими волонтерами, партнерами, стали людей просто привлекать, оказывать им социальную поддержку, вот у девочек есть бесплатный магазин для семей погибших, устраиваем клуб выходного дня, мы их приглашаем на катание на катамаранах летом, на яхтах. И в процессе неформального общения они знакомятся с психологами, с детскими психологами, и потихонечку появляется доверие, и мы можем таким образом оказывать им психологическую поддержку. Потом они уже идут и на личные консультации, они тогда готовы работать в группах. То есть вот такими общими усилиями у нас получается очень эффективно оказывать помощь таким людям. Ну, собственно, наше взаимодействие с Валентиной началось в прошлом году. Еще в 2014 году в начале мы устраивали акцию «Еды на Крейна» совместно с велосипедистами. Потом искали, пытались найти какие-то контакты, осознавая о том, что обществу необходимо будет как-то взаимодействовать с военными, которые вернутся с фронта. Но мы не учли того факта, что на самом деле проблема намного шире. Есть семьи, этих военных, семьи погибших военных. И вот в конце прошлого года с помощью Фейсбука мы познакомились с Валентиной и мы предложили ей устраивать такие катания на катамаранах парусных. Я представляю Днепропетровский парусный клуб «Славутич». Особенность наша в том, что наши суда, они позволяют подходить к любому месту на берегу, в отличие от крейсерских яхт, которые ограничены глубиной воды, то есть они там не могут близко и везде подойти к берегу. Мы эту проблему совершенно легко решаем. Соответственно, мы можем... Мы вот проводили несколько акций совместных, катали семьи погибших, акватории Днепропетровской области. И надеемся в этом году тоже продолжить эту деятельность, поскольку она, мы считаем, очень нужна. Вы знаете, вот гуляя по городу, иногда на столбах видишь такие объявления интересные, сон на ульях. Вот. Наверное, как-то психологически это тоже расслабляет. А нахождение на катамаране, когда у вас не работает мотор, а шум волн, ветер в вантах свистит, это намного сильнее расслабляет. И люди как-то совместно происходит единение некоторое. Практически два года будет, как мы познакомились с первыми семьями, потерявших своих близких в зоне АТО и познакомились достаточно близко с этими людьми, встречались Черкасская, Гвардейская, Новомосковский район, как вот Валентина говорила ранее. И до сих пор мы дружим со многими семьями и оказываем, скажем, моральную поддержку плюс материально-вещевую поддержку. У нас есть два проекта в нашей небольшой волонтерской организации. Это клуб выходного дня для семей погибших, раненых в АТО и просто АТОшников. От, вот. И есть второй проект, это шухлядка, где мы принимаем вещи от граждан и Украины, и за границей, и бесплатно как бы, предлагаем эту помощь. В рамках клуба выходного дня нам помогают очень многие, помогают мастерские города, всевозможные клубы тоже, подключаются музеи, театры. Вот, кто-то дает бесплатно билеты для посещения разных мероприятий, вот, а кто-то проводит с нашими детьми мастер-классы по рукоделию, там Это и кончарные мастерские, и карамели ручной работы. В общем, все, чем мы можем насытить как бы досуг и сделать его разнообразным. Безусловно, акцент на детей, но в принципе мы для вдов, жен, ребят тоже предлагаем какие-то, скажем так, релакс, релаксационные вещи, плюс, может быть, и для развития что-то. Вот. Ну, то есть они, понимаете, как бы чувствуют тогда поддержку и что о них не забывают, потому что есть уже даже, скажем так, мнение такое, что все-таки... И военные, и государство больше делают акцент, что ли, на помощи сейчас именно военным. Вот. Понятно, что волонтеры продолжают да, помогать именно там военным бригадам, воюющим ребятам. И понемногу уходят на задний план те, кто отдал жизни уже. Надо об этом не забывать. Это уже, в общем, наша история, наша страна. Вот. И таким образом семьи ощущают, что у них есть поддержка со стороны общества. Со стороны государства своя, там выплаты всевозможные, там, да, все, что положено по государственным программам. Но общество тоже помнит, чтит память, вот, и поддерживает эти семьи. Так как поддерживали бы, ну, вот, их родители, да, вот, погибшие отцы, они бы тоже проводили время со своими детьми. Вот мы не можем, конечно, заменить, безусловно, родителей погибших, но мы можем оказать поддержку и помощь матерям, чтобы это было легче как материально, так и морально. Так, они, многие не знают, куда обратиться за вот такой вот разнообразной программой. Да, дос, вот, вот так мы привозим в Днепропетровск или выезжаем к ним на место в Черкасское. Вот таким образом. Но я хочу добавить к светлым словам э, слова одного военного, который придя с АТО, побывав на нашем празднике, одном из праздников на Новый год, сказал, когда я вижу, как вы заботитесь о наших семьях тут, нам легче там. И стоит прочитать те отзывы, которые приходят от мам после каких-то очередных мероприятий. И ну, вот как бы цитата. Вы даже не представляете, насколько вы влияете на жизнь моих детей. Они становятся уверенными в себе, они верят, что они кому-то нужны. Это неоценимый вклад. Ну, а мероприятия в дальнейшем, Действительно, очень много запланировано, как сотрудничество с Димой, естественно, э, с, с валенной поддержкой, с Валиным участием. И, для, собственно говоря, Валя подключается тогда, она упомянула, когда семьи доверяют уже друг другу, доверяют нам, и они не боятся обращаться к психологу. А наши проекты — это и поездки, в том числе и за рубеж. И э, по-прежнему актуальна все-таки тема шухлядки. Э, как Света сказала, бесплатный магазин, открытый в Черкасском, там, где в основном сконцентрированы семьи этих ребят и погибших, и ныне воюющих. Ну, началось с того, что каждый человек, который хотел чем-то помочь Украине, он искал пути, как это ему сделать. И началось это с того, что люди поняли, что то, что они могут передать кому-то, этому кому-то это очень надо. Приходили к нам в шухлядку ребята, которые вот вместе они прийти не могли, потому что у них одна обувь на двоих с папой. Приходил папа, у которого, ну, папа военный, естественно, приходил папа, у которого под бушла, там была футболка в 27-градусный мороз. И понятно, что когда они оказываются в нашем магазине, и на них что-то подходит, и они с таким благодарным чувством спрашивают, что мы за это должны, и слышат ответ «ничего», это их шокирует и, конечно же, очень э, впечатляет. И они передают свои благодарности через нас всем тем, кто помогает нам, принося вещи в шухлядку. Это может быть одежда, это может быть коляска для новорожденных, или кто-то вырос со своей коляски, передает следующему ребеночку, то ли уже появившемуся, то ли подросшему. И таким образом происходит круговорот добра в природе.